что 12 ноября 2025 года в Днепровском, в Днепровском районном суде города Запорожья по адресу улица Независимой Украины 1, друг 2 состоится судебное заседание по поводу, по поводу департамент ЖКХ вы решила в виде брата отобрать квартиру, квартиру у погибшего героя, а именно называем вещи своими именами, Тагирова Рената, который с первых лет войны, с первых годов войны нас с вами защищает, защищает не только нас с вами, но и департамент ЖКХ и всю братовасью, которая там работает. Значит, в подтверждении моих слов он получил медаль. Я покажу. Вот такая она. Завтра я возьму ее на судебное заседание. Это одна медаль. И сейчас я вам покажу еще одну медаль. Сейчас, одну секундочку, пожалуйста.

Есть также э, подчестная вид знака, э, значит, э, за хоробрость. Вот я вам покажу, пожалуйста. То есть, на, э, пока наши хлопцы оборонят на них Украину, э, значит, почему-то система, да, системные крысы э, решили отбирать жилье. Значит, свои обгрантование значит, департамент ЖКХ пишет, что у за Тагерова Тагирова Рената было две квартиры, одна приватизирована, одна нет, поэтому приватизированная квартира и так досталась родственникам, и они решили квартира, которая не приватизирована, да, оно, он там был прописан, и у него был ордер, они имеют якобы начебто право ее отобрать. С прекрасно пам'ятаю, если хто помніть, когда я була у керівника департаменту ЖКХ, я була з листом від секретаріату повноваження по правам чоловіка, де вони саме зазначили, що на приватизацію житлових приміщень мають наймачі таких приміщень, а також члени їх сімей. Родини зв'язки, у нас є це рішення суда що родинні зв'язки вони підтвердились, тобі ж є свідки. Навіть родинні зв'язки ще підтвердились, це в нас 14 августа 2023 -го года. А іменно, значить... Заяву Сигеру Гелзири Салівани зацікавлена особа Запорізька міська рада про встановлення факту родинних відносин та проживання разом з спадкодавцем на час відкриття спадщини задовольнити повністю. Значить, є рішення суду раз, є відповідь а то по правам чоловіка два, а почему-то департамент ЖКХ вирішив з нами воювати. Ну, посмотрим завтра, значит, заседание будет открытое, соответственно, я буду снимать прямой эфир, потому что я потом буду передавать в НАБУ, еще раз наголошую, и помимо НАБУ я сейчас вернусь в СБУ по поводу того, что я предполагаю, я не утверждаю, я предполагаю, что это махинации, с семьями погибших наших героев. И, соответственно, хочу, чтобы в Департаменте ЖКХ города Запорожья была проведена проверка о полном и обсазительстве слова. И тоже сотрудникам СБУ, тоже, чтобы они присмотрелись, особенно к юристам Департамента ЖКХ, и выявили эту особу, посадовую особу, которая решила своими лапами, именно в прямом смысле лапами, накласты ветебраты заняться именно мародерством у героев, да, у родин, где загинули наши герои. Кто-то пишет, что это бред, кто-то еще что-то. Но ну, я считаю, что у вас вот это, кто пишет, несет негатив. С вами надо сделать то же самое. Значит, судебное заседание, еще раз повторяю, состоится 12 ноября 2025 года по адресу Город Запорожье, улица Независимая, 1-2, на 10 часов утра. Это Днепровский районный суд, но, слава богу, наконец-то уже Днепровский, а то у нас был все время Ленинский суд. Понимаете, и слава богу, его перевиновали. Поэтому обращаюсь к жителям города Запорожья, прийти поддержать семью погибшего героя безнаказанности, безнаказанность должна быть наказана, и, соответственно, все, кто протянули свои грязные лапы, а я именно буду выражаться так, потому что они считают, что человек не имеет права, что, что, они считают, что человек не имеет права в своей собственности иметь несколько квартир и более. Понимаете? То бишь, может вообще человек, может по их меркам человек вообще не имеет права ничего. Значит, информацию я уже скинула в Facebook, информацию я скинула у себя в Телеграм-канале, информацию я скинула в ТикТоке. И вот сейчас обращаюсь к жителям города Запорожья. Значит, молчать не надо и надо отвоевывать. Поэтому все, кто все-таки понимает, что поддержка она важна именно общественная, прошу прийти и еще раз поддержать. Все, это было маленькое видео. Сейчас я поменяю название ролика и, соответственно, выставлю фотографию нашего Героя України, котрий загинув. Ще раз показую, така була вручена медалька, пожалуйста, далі. Нагороджена орденом за мужність третього ступеню і почему-то. департамент ЖКХ, это посмертно, департамент ЖКХ, все-таки решили, решил все-таки воевать. А ты к Зеленскому пойди, пожалуйста, к нему. Мария, я тебя хочу сказать, я даже не буду спрашивать твое мнение, а с тобой все и так ясно. Все, ребят, буду закругляться, всем хорошего вечера, берегите себя, берегите своих близких. Примога будет только за Украину. На звездку.